Мы ходили в Америку, с Америки в Англию, потом возвращались домой. И наш поход был знаменит тем, что яхта Икар пронесла первый украинский флаг на своей мачте. То есть ни одно судно еще тогда не ходило под парусами или под двигателями с флагом Украины. Сейчас очень много строится яхт современных, очень современных мы ходили, яхта была несовременна. Из других яхт, например, приходили, ну, как я сейчас помню, с израильской яхты к нам пришли в гости, и они были удивлены, как мы могли там э, пройти. Ну, скудненькое снабжение у нас было, то есть гречка, мед, еда, то есть они были удивлены. Например, мы приходили, подходили к Бостону, а в Бостон очень сложный заход, двигатель сломался, и нам пришлось идти под парусами, то все встречавшие просто аплодировали. То есть аплодировали яхте и кар, которая зашла под парусами. Вот шторм, месяц, месяц шторм. Это небольшое судно, это 16 метров, то есть каждая волна, она ощущается. Назад смотришь, конечно, смотришь назад и думаешь, если догонит эта волна тебя. Ну, что такое яхта? Это песчинка. Там была молодость, был интерес. Можно было, как мы говорим, и на сухарях пойти. Но на сухарях мы и ходили. Все-таки почетно, что их клуб, город, страна пронесла первый украинский флаг. Я вспоминаю, как... Нас встречали с украинским флагом, никто, никто даже не знал, что это такое. Знала только лишь украинская диаспора, например, в Нью-Йорке. Это вот э, иконка, которая подарена. витринный кикар. Дети с 8 лет и до 25, а потом идут уже крейсерские яхты, это как Икар. То есть достижения их клуба... И детско-спортивной школы ⁇ это первое командное место среди всех их клубов Украины. сразу бросаются в глаза. Это яхта океанского типа. Видите, крошечная рука купит, открытая палуба для того, чтобы в общем -то, спокойно пропускать воду сверху палубы. Значит, дальше все классически. Все, что, все, что на яхте должно быть, все на все ней есть. Океан всегда интересный, это всегда не является иглой в одни ворота. Нет никаких гарантий. Поэтому трудности всегда интересно преодолевать. Тем более мы ходили таким маршрутом, который, в общем-то, является самым сложным. Это вблизи берегов Антарктиды, мимо мыса Гор. Это самый сложный маршрут вокруг кругосветки. Представьте себе танк, который может использоваться в любых условиях абсолютно. Строился танк, проектировался танк. Значит, и за все время плавания не было ни одного серьезного отказа. Изнашивались снасти, меняли их. Но отказов никаких не было. Самое сложное в то время было преодолеть бюрократические препоны, Самое сложное. И нам очень повезло, что нам наш ректор в этом сильно помог. Повезло, что не решали ни одного вопроса через Москву. Вот, все тихо, кулуарно в рамках области делалось. Потом и получилось все. Ну а дальше уже. Простая морська робота наш нашому музею. Ці експонати подарували саме члени екіпажу «Акар». і ці експонати свідки навколосвітньої світньої подорожі першої в історії вітчизняного вітрильного спорту навколосвітньої навколосвітної подорожі, яку здійснили саме Миколаївські. Як це не тобто, це перший український екіпаж, який під вітрилом пішов довкола світу? Так, так, саме перший. І вже пройшло 25 років по тому. Ми відзначали цю так сказати, знамену для Миколаєва дату. І е, саме з цієї причини е, нещодавно в нашому музеї пройшли пройшов такий дуже цікавий захід. Е, ми організували зустріч е, членів екіпажу. Ми розповідали учасники на подорожі. Про свої цікаві моменти, саме дітям, вихованцям клубу юних моряків, який є у нас у нашому місці.